приветствуем на нашем празднике почетных гостей, благодаря которым мы имеем сегодня возможность проводить такие мероприятия. И именно они помогают развитию творческого потенциала нашей молодежи. Встречайте городской голова города Вершатравенска Оксана Рудольфовна Винницкая. Совета помощник народного депутата Украины Артура Владимировича Мартовицкого Николай Савельевич Пономарчук. Руководитель общественной организации «Мир» Алексей Геннадьевич Ермаков. Первый открытый фестиваль уличных субкультур западного Донбасса объявляется открытым! К вам обращается городской голова Оксана Рудольфовна Винницкая Добрый день уважаемые пиршотравенцы и конечно же гости нашего города Сегодня в нашем городе впервые будет проходить региональный фестиваль уличных спортивных субкультур Этот фестиваль будет проходить по инициативе народного депутата Украины Артура Владимировича Мартовицкого. Конечно же, мимо такой идеи, инициативы не могли пройти мы, городская власть. Мы несли свой значимый вклад в этот праздник для того, чтобы он состоялся, чтобы вы получили море позитива, приятных эмоций. Я хочу пожелать вам, ребята, сегодня раскрыть свои таланты, подружиться, и чтобы этот фестиваль проводился ежегодно и только в нашем городе. С праздником! Слово предоставляется депутату областного совета, помощнику народного депутата Артура Владимировича Мартовицкого Николаю Савельевичу Пономарчуку. Добрый день, уважаемые друзья. Добрый день, самая продвинутая молодежь западного Донбасса. Сегодня особенный день, и я полностью поддерживаю мэра города Оксану Рудольфовну в отношении того, что право, чтобы прошел фестиваль имел только город Пешатравин. Почему? Вы должны знать историю угольной промышленности страны. Здесь строились первые шахты. Здесь начинался западный Донбасс. Артур Владимирович Мартовицкий по ряду обстоятельств не может присутствовать на этом торжестве, но просил передать вам наилучшее пожелание добра, счастья, уверенности в себе, достижения спортивных результатов. Победит дружба, победит молодость. Вы будущее нашей страны. Слава Украине! Я передаю слова благодарности народного депутата Мартовицкого Артура Владимировича непосредственно Оксане Рудольфовне. Это уже третье мероприятие, которое проводится именно в Западном Донбассе, именно в городе Першатраевск. Впереди особый праздник, День Шахтера. Это праздник, который объединяет весь, всех жителей Западного Донбасса. И первый региональный конкурс балетных танцев пройдет именно в Першатраевске. Ребят, сегодняшний день должен быть насыщенным, сегодняшний день должен быть значимым. И сегодняшний день со временем, конечно, уйдет в историю. Но то, что вы сегодня получите массу положительных эмоций, мы в этом не сомневаемся. В праздников. Слово предоставляется руководителю общественной организации МИР Алексею Геннадьевичу Ермакову. Привет, молодежь! Там нами аплодируйте. Солнышко, наверное, нагревает, да? Или не любите? Вот. Ребят, спасибо всем сегодня за то, что вы приехали, отозвались на этот клич. Сегодня у нас первый фестиваль уличных субкультур. Поддержите! Пешотравинске! Я хочу сказать, что сегодняшней основной целью... И хотел бы пригласить еще Ростислава. Богданов Ростислав, где ты? Подними руку, пожалуйста. Богдан yeah. yeah. <laughs> Вот э -э Большая благодарность нашему молодому депутату городского совета то, -э который э -э суетился вместе с нами. Я думаю, это будущий здесь лидер города Першатранска среди молодежи. Наша основная цель это сделать молодежную организацию инициатива реформ в городе Першатранск по различным направлениям. Поэтому через такой фестиваль, через такое общение, я хочу, чтобы на этом фестивале вы подружились, вместе пообщались, и кого, какие идеи вместе мы объединились через такие фестивали. И в дальнейшем уже на протяжении, допустим, лета и дальнейшего года мы могли организовывать не только в в во всем западном Донбассе и плотно развивать наш город Кершатарис, потому что он красивый, перспективный. И молодежь здесь тоже хорошая, лучшая. Кершатаринцы! Огромная благодарность я хочу выразить мэру города Першотравинска Оксане Рудольфовне Винницкой. Мы недавно познакомились. Спасибо вам большое за поддержку, за то, что вы откликнулись на нашу идею, потому что за молодежь и будущее я верю, что мы сможем достигнуть больших высот. И, конечно же, большая благодарность Артуру Владимировичу Мартовицкому и Николаю нам Ручику за то, что они, им не безразличны мы. Они дают нам возможность развиваться. Я говорю это собственно опытом, так как Павлоград сейчас живет, молодежь Павлограда живет. И я хочу, чтобы при их поддержке мы организовали першатравинские молодежь в Терновке. Вот. И я знаю, что нас всех ждет большое будущее. Поэтому я считаю, что начинаем наш фестиваль уличных субкультур. Першатравенс, давайте! Уважаемые першатравенцы и гости нашего города, мы приветствуем всех вас на празднике спорта, культуры и здоровья. Сегодня в нашем городе проводится первый открытый фестиваль молодежных субкультур западного Донбасса. Сегодня здесь собрались ребята, которые занимаются своим любимым увлечением на улице. И несмотря на то, что для них улица как родной дом, они как мастера выступают и перед публикой. Сегодня они покажут свой уровень и порадуют першатравинцев своим мастерством. Фестивали субкультур становятся все более традиционными и популярными. И все больше поклонников приобретает этот новый вид досуга среди молодежи, что является новым направлением в спорте, музыке, живописи и танцах. Итак, сегодня в нашем фестивале принимают участие команда по футболу города Павлограда, команда по футболу города Терновки, команда по футболу города Першатравенска, Free Motion город Терновка, паркур команда Бесы город Першатравенск. Смены БМХ Фристайлинга, город Павлоград, представители города Лозовая, брейк -данс. Представители города Краснодара по брейкдансу. Представители города Карловки по брейкдансу. А также представители города Булатовки Павлограда Днепра по брейкдансу и города Першатраевска по хип -хопу. Маленький сил. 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 Маленький сил. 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 Си

я как депутат городского совета, глава комиссии по образованию, культуре и спорту, хочу сказать, что подобные мероприятия очень интересны для нашей молодежи. Они должны проводиться регулярно. И вот этот первый региональный фестиваль – это просто начало. Думаю, что на следующий год ребята увидят видео, увидят фотографии по рассказам своих друзей, одноклассников, присоединятся к этому движению, и молодежь у нас будет, что называется, рулить. Я Антон Рябошапка, приехал из Павлограда Катаюсь на детском велосипеде, делаю всякие различные трюки Я считаю, что такие мероприятия должны проходить чаще для молодежи Так как ну, сейчас такое время, что негде молодежи, даже нам негде кататься А тут нам и призы будут вручать, мне нравится Сегодня мы проводим флешмоб в городе Першотравенске, Павлоградской организации Мир, которая здесь собрала воркаут, брейкданс, разные направления ребята, громадские организации, ярмарки у нас, гончарство у нас здесь. Хотелось в будущем, чтобы в городе Першетравенске мы постарались организовать такую, такой тоже свой мир Першотраинске, участвовали в разных фестивалях и более молодежь подтягивать и жить, развиваться. Меня зовут Балаш Александр, я занимаюсь стрит-воркаут, представляю город Терновка. Сегодня здесь занимаюсь уже давно, с 2012 года. Приехал на фестиваль с ребятами, посмотреть, увидеть, посоревноваться, принять участие в таком грандиозном событии и для города, и можно даже сказать для всего региона. Считаю, что Такие соревнования, такие мероприятия должны быть повсеместно, должны быть еще чаще, еще больше. Ведь э, это гораздо лучше, когда ребята вместо того, чтобы проводить время за лавочкой, сидеть курить те же сигареты или употреблять спиртные напитки, они проводят это время на спортивных площадках в спортивных залах занимаются паркуром, брейк дансом футболом, к примеру. Это все тренирует и тело, это все тренирует силу, выносливость и, соответственно, пропагандирует здоровый образ жизни, что является немаловажным. Ведь в молодежи строится наше будущее. Чем больше будет Здорових, молодих і ініціативних ребят тим більше буде в нашому ділі і в нашому будущем. Покора Надія Вікторівна, начальник міського відділу з питань молоді та спорту. Дуже приємно, що місто Першотравенськ, наше місто стало містом, в якому проводиться перший регіональний фестиваль спортивних субкультур, в якому має можливість приймати участь наша молодь, молодь творча, ініціативна, займатися подібними видами вуличного спорту, тому що це важливо, коли. А хлопці та дівчата ведуть здоровий образ життя, здоровий образ життя і також намагаються показати свої здібності у різних видах. Ми відділ міський відділ з питань молоді та спорту. Міська влада, депутати будуть підтримувати подібні заходи з метою, щоб наша молодь приймала активну участь не тільки в місті в подібних заходах, а й виїжджала на рівень області, на рівень всеукраїнський, приймала в волонтерських заходах участь та інших подібних творчих заходах.